Всем доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Давайте сегодня вместе рассмотрим, что гремит, что стучит, что уже на вашем пороге стоит, что дверь открывает и кто на порог вступает. О самых скорых событиях, встречах, людях на вашем пути, на вашем пороге. Мои дорогие, заранее вам, как всегда, спасибо за вашу поддержку, за лайк, за просмотр, за комментарий. Так, встреча, знакомство с мужчиной. Вот этот мужчина ведет к развитию, успешный мужчина, 5. Вот знакомство с какого-то рода мужчиной, который впоследствии будет выгодным. Вот такого рода знакомство, такого рода контакт ценный в ближайшем будущем. Так, по событиям недавнего прошлого. У вас разногласия с каким-то человеком за что-то, либо общее, за что-то ценное. Вот кто-то говорит, хватит, надоело спорить на одну и ту же тему. У вас почему-то сожаление, голову вниз наклонили в прошлом по какому-то вопросу. Жалко, что что-то именно таким образом выглядит. Так, гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на ваш порог вступает. Вы взращиваете что-то, растите что-то, заботитесь о чем-то. Вот конкретный объект, на который направлена ваша любовь и забота, и цель вырастить, взрастить. Не столько взрастить, сколько получить впоследствии какую-то пользу, какую-то выгоду, что ли, что вам то, что вы вкладываете сейчас, ваши ресурсы, ваше время, вашу заботу, впоследствии это ответить тем же, как минимум. Вот либо дело, проект, либо человек, в которого вы вкладываете заботу свою. Так, подготовка растянулась вместе с какими-то людьми к ответственному мероприятию. Ответственному, потому что кто-то давит. Вот что-то, что контролирует. И давит на вашем чувстве ответственности. Играет. Здесь вот какие-то традиции или какое-то общество может давить, и поэтому вот подготовка идет ответственным ходом. Необходимо подойти ко всему очень правильно, очень ответственно к этому мероприятию. Ух ты, у вас очень приятный чаша между вами с человеком, приятный, близкий момент, встреча с кем-то вдвоем. Проводите время в очень приятной обстановке, с очень приятными эмоциями. Так, какое-то время продолжается вмешательство в ваши вопросы. У вас с вашей стороны категоричная просьба не вмешиваться. Вот вы можете сорваться и сказать, это не твое дело в прямом смысле. Хотя в прошлом замечаются ваши попытки улучшить ситуацию, 6 внутри. Но ваша роль здесь скорее вот прогнуться под ситуацию, пусть ситуация будет комфортной для всех, но лучше я уступлю. Вот вам здесь может надоесть дипломатично относиться к какого-то рода ситуации или вести себя дипломатично с каким-то человеком, или сглаживать углы. И дело касается вмешательства на вот какой-то определенный период времени, не просто одиночная какая-то сцена вмешательства в ваш вопрос лично. Так. У вас силы, возможность воспользоваться каким-то моментом. Этот момент резкий. И здесь самое важное — не упустить момент. Вот воспользоваться чем-то, пока ситуация именно таким образом выглядит. Вот условия складываются таким образом не на долгое количество времени. Вот вам нужно что-то, вот в вас стрелка, что-то приходит, что-то приходящее, или что-то успеть взять, приобрести. И ситуация не бесконечно будет длиться. Лови момент. Вам кто-то говорит, или сами понимаете, что ситуация скоро будет меняться, вот сейчас важно успеть какую-то выгоду получить. Вдвоем с человеком. Какой-то процесс перед вами, молоток, решение, люди в каких-то юридических шляпах. Так, мои дорогие, вот либо решение приходит, либо у кого-то суд в прямом смысле, но здесь
суд или решение, скорее, вот есть присвоение, а есть, наоборот, какое-то ограничение или сдача, или потеря какая-то, вот сдать что-то, отдать, лишиться чего-то. Суд на такого рода тематику или решение приходит на такого рода тематику, что кто-то, например, ограничивается в своих правах или лишается чего-то в таком роде. Так, дом, крыша, вас из дома подталкивают. Поддержка будет осуществлена вам со стороны ваших родных, близких, родственников. Поддержка со стороны родных. Вот какая-то здесь короткая, быстрая поездка. Очень быстро происходит. Или на короткое расстояние. Так. Вы к какому-то месту или имуществу прицепились. Дорожите своим положением. И дело касается вот либо места, в котором проживаете, либо имуществом, которым обладаете. Не хотите что-то отдавать. Хотя у вас здесь с правой стороны руна перемен, каких-то глобальных более. Но вы сидите вот так вот схватились за какое-то место или за то, что имеете. Пусть все будет так, как есть, или пусть вот в этом спектре моя жизнь не меняется, говорите. На какое-то время как будто бы погрязли немножко. Здесь еще лежите. Может замечаться с вашей стороны апатия или усталость. Хотя впереди радость какая-то, радостный момент. Так, мои дорогие, вы здесь жонглируете какими-то предложениями в вашу сторону наверху. Будете рассматривать предложения или исследовать предложения, исследовать возможности. Здесь речь опять о выгоде. Выбрать самое выгодное или самое лучшее, что я сейчас могу сделать, как лучше всего поступить сейчас. Вот и вам преподнесут подарок. Подарок, касающийся или в сфере работы, дел по семерке, преподносится вам. Вы делите эту информацию со вторым человеком. Радость, разделенная со вторым человеком. О каком-то подарке или даре, или, может быть, я не знаю, руководство поощряет каким-то бонусом или подарком символическим у вас в будущем. Посмотреть по блюдечку. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. Так. Вот в этом силуэте какое-то открытое противостояние происходит. Руки поднимайте с каким-то человеком. Открытая, например, констатация или произнесение недовольства с каким-то человеком. Вы чуть ниже скрываете на замке вот либо недовольство, либо подозрение, подозрительность в себе внутри. Чуть выше открытое какое-то декларирование недовольства. Дорогие, также аккуратнее с едой, которую поглощаете. Здесь пищеварительная система прорисовалась. Не переедайте или не ешьте что-то подозрительное. Проверяйте сроки годности продукции и так далее. Ваш успех, ваша работа. Здесь успех пропорционален работе и вашим усилиям. Успех. И вскарабкиваетесь на самую вершину. Например, какой-то бонус от прибыли получаете. То есть сколько поработали, столько и получили. Или процент с прибыли некой, с продаж, например, если кто-то в торговле. У вас в будущем сила вернуться и закончить начатое или найти потерянное. Вот что-то не так пошло с начальной стадией в прошлом, и вы сейчас вот к этому моменту возвращаетесь. Продолжить, закончить успешно начатое. Или возвратить то, что потеряли. Или вот начальная стадия так осталась начальной. Вот здесь какой-то дзен
приятный момент или гармония коммуникации в целом. Нету какого-то конкретного лица, с которым вы общаетесь. То есть гармоничное отношение или гармоничная коммуникация с окружающими людьми в целом. Но, тем не менее, в центре прорисовался какой-то вопрос, который необходимо проработать. Выскажите какое-то недовольство человеку в открытую. Мои дорогие, вот такая чашечка на сегодняшний день прорисовалась. Я вам, как всегда, желаю, пусть весь негатив озвученный останется только в этой кофейной гуще. А в вашей жизни сегодня и всегда проиграется только позитив, только свет, только добро, только счастье, только любовь, только здоровье, только благополучие. Всем чудесного дня, мои дорогие. Всем пока-пока.